Друзья, всем привет! С вами Дима, American Boy, Philadelphia TV. Бог его знает, как я еще назову себя и свой канал. Сегодня я хочу вам рассказать немного о себе. Кто я, чем я занимаюсь и вообще для чего нужен этот канал и что я в нем освещаю. Я не так давно переехал в Штаты из России. В России я жил в Калининграде последние 15 лет. До этого я жил в Курской области. В Курскую область в 90-х годах мы переехали из Казахстана. Это такой короткий обзор в ретроспективу моей жизни. В Америку я уехал по ряду причин, но основная из них из всех, я хотел почувствовать здесь энергетику, американскую энергетику. Так как я занимаюсь эзотерикой уже довольно давно и всерьез предоставляю платные услуги, обучение, мне было интересно, что здесь происходит в плане энергетического баланса между темными и светлыми силами. Но это за рамками нашего канала. На канале American Boy я освещаю свои путешествия как короткие ремарки о своей жизни в Штатах. И я очень рад, если вам это нравится и вы тоже проникаетесь духом тех путешествий, которые мы осуществляем с моей семьей. Потому что Штаты очень разнообразная страна, очень богатая на впечатления страна. И по ней можно путешествовать довольно долго. Это не приестся. Я здесь живу с семьей, у меня жена, сын, 2 собаки, кот, крыса. Теперь завелась. Рыбок, слава богу, оставили в России, еще бы рыбок не перевозили. Мы любим животных, мы любим путешествия. Я, помимо прочего, занимаюсь психологией. По образованию, как ни странно, я юрист и практиковал юриспруденцию в России, в частности, гражданское право, строительные споры. Почему строительные споры? Потому что я много лет занимался строительством и сейчас здесь, в Штатах, тоже занимаюсь строительством в разных его ипостасях. Поэтому в России мне было довольно комфортно в юриспруденции, в строительных спорах. Здесь судьба практически любого мигранта, приезжающего, это либо доставки DoorDash, Uber такси, и то не сразу, либо работа за наличные на самых низкооплачиваемых работах. Я посчитал, что я достоин чуть-чуть большего и сразу заявился на квалифицированную работу. В Филадельфии я работал как рекламщик, установщик рекламы, ремонтер рекламы и так далее. Переехав в Калифорнию, я устроился работать сначала на напольные покрытия, ламинат, паркет, восстановление, установка и так далее. Но довольно быстро сменил эту работу по некоторым причинам. Давайте я вам их назову. Первое. Большинство русскоязычных работодателей стремятся платить минимум, но выжать из работника максимум. 1,5 месяца, которые я проработал на полах, у меня сопровождали 6-дневной рабочей недели до 18 часов рабочего времени. Никаких перерывов. Максимум ты можешь сесть, быстро что-то съесть и опять работать. 18 часов в таком режиме довольно тяжело. Даже при том, что я человек привычный к строительству. Потом я понял, что я не хочу больше заниматься полами и ушел работать электриком. Сейчас я работаю электриком. Через 4 месяца работы меня сделали форманом. В русскоязычной среде это был бы, наверное, бригадир. Не совсем прораб, но бригадир. То есть уже такой микроначальник. Я изучаю, продолжаю эзотерические направления, психологию и планирую как можно большему количеству людей помочь, кому я смогу изменить их жизнь к лучшему. Строительство на сегодняшний день помогает мне обеспечивать мою семью. Надеюсь, что в ближайшем будущем я буду подмешивать немного эзотерической тематики в свой канал про путешествия, для того, чтобы тем из вас, дорогие зрители, кому интересно, было больше понятно, чем я занимаюсь в эзотерике и вообще, что это такое, если кому-то это интересно. Если вам это не интересно, просто пролистайте, потому что... Ой, киса. Потому что тема довольно спорная, кто-то это приемлет, кто-то это не приемлет. Я никому это не навязываю. И да, по поводу меня. Я был воспитан до 10 лет в ортодоксальной христианской семье. После этого, под влиянием некоторых обстоятельств, я стал атеистом. Прямо отъявленным атеистом. Я заявлял, что Бога нет, черта нет, человека закопали и все. Но впоследствии я пришел к своему нынешнему мировоззрению, поэтому у меня есть разные позиции, у меня есть разные точки зрения в течение моей жизни. Я выбрал на сегодняшний день такую позицию. Желаю каждому иметь свою позицию, взвешенную, не навязанную кем-то. Наверное, на этом все. Как-то я необычно закончил про эзотерику. Оставайтесь с нами, друзья. Мы будем путешествовать, мы будем показывать вам красивые места США. В ближайшем будущем, думаю, мы будем выезжать куда-то за пределы США. Может быть, хотя бы на Гавайи. Хоть это и территория США, но другие острова. Мы будем стараться показывать вам больше интересного, больше веселого, чтобы вы могли с нами провести время приятно. Всем до встречи. Пока-пока.